Когда в церкви влюбляются, сразу же они женятся. Во избежание блуда мы благословляем их всех. Вот. Вы сегодня просто в церкви столько свадеб, они просто, я говорю, вы со мной как бы разговариваете, ребят, потому что у меня начинается сезон поездок. Я буду сейчас ездить. Они, вам надо узнавать, когда я здесь в городе буду, чтобы я мог вас повенчать. А иначе будет жена моя венчать. Вот. Вот эта пара, которая решила объявить помолвку. Друзья мои, что такое помолвка? Помолвка – это когда вы начинаете дружить. И помолвка – это чтобы не было всяких недомолвков. Чтобы не было всякие злые языки, которые бы там… А чего они так себя ведут? Мы же христиане. Поэтому мы хотим помолиться. А ты правильный. Ты всегда выбираешь тот момент, когда меня фотографировать. Когда я весь мокрый, галстук на боку. А потом в интернет выставляет. Вот. Что такое помолвка? Помолвка – это когда вы узнаете друг друга, нужны вы, нет, друг другу. Когда вы притираетесь не в постели, а в духе. Вы понимаете? Поэтому не торопитесь, пожалуйста, сближаться, притираться, спать под разными одеялами, вольтами, дамами. Пожалуйста, сохраните свою целомудренность до конца вашего венчания, чтобы получить вам награду. Целомудренность – это значит быть победителем. Амен. Давайте помолимся. Поднимите свои руки. Можно я возьму? Дорогой Бог, мы благодарим Тебя за этих людей, за то, что Ты любишь их, за то, что Ты привел их друг к другу. И Ты сказал, что если я буду сочетать, то никто это не разлучит. Я молю Тебя, пусть это время помолвки, которое они объявят, оно будет в Твоем присутствии, в Твоем взгляде, в Твоем благословении, в Твоем помазании, в Твоей славе. Я прошу Тебя, благослови их своей мудростью, чтобы они научились уступать друг другу, чтобы они шли на компромисс. Во имя Иисуса, Бог, веди их в этом в этой помолвке до конца, до самого венчания. Бог, благослови их во имя Иисуса Христа, чтобы их жизнь, она была в избытке, и они были как победители. Бог мой, амэ. Как прекрасно быть там, где вы можете поздравить. Мечты, звезды светят над головой. Бог мой, как прекрасно быть там, где радости, мечты, звезды светят над головой. Там, где нету боли, слез, там, где места нет, греха Божья, любовь льется рекой, льется рекой. Божья любовь твоя льется рекой. Божья любовь. Бог мой, как прекрасно быть там, где с неба солнце, свет Божий, огонь сходит на мне. Там, где слышен сердце стук, там, где детский крик вокруг, там, где песни поют о тебе, тебе, тебе. И песни поют о тебе. Бог мой, Бог мой, Бог мой, Бог мой. Бог мой, как прекрасно быть там, где радости, мечты, звезды светят над головой. Там, где с неба солнце, свет, там, где радостный крик вокруг, там, где песни поют о тебе.